Я буду любить тебя до конца своей жизни. Люби до конца моей. Прошу, поверьте мне, я любил ее. Моли Бога спасти твою душу. Я лучше буду молить дьявола покарать убийцу. Не трудись убеждать меня. Я верю тебе. Зачем ты меня защищаешь? Если я причинил ей боль, значит, я чудовище. Взгляни на меня. Ты видишь что-нибудь необычное? Ты про рожки? Что это? А знаете, как мы поступим? Я приму оксикодин и хорошенько высплюсь. У всех в городе едет крыша. Это из-за меня и моих рогов. Ты убил невинную девушку и теперь носишь печать дьявола! Я не убивал, святой отец, а люди обвиняют меня во всех грехах. Я плохая, плохая. Я буду хорошо смотреться в телике. Я узнаю, кто убил Мэрин, и заставлю его сознаться. Я бы не причинил ей зла. Говори, расскажи мне, как это случилось. Сознайтесь, что вы убийца, мне нужна сенсация. У меня предложение. Сейчас вы вдвоем побьете друг друга, а победитель получит эксклюзивное интервью. Ты в курсе, что у тебя на шее змея? Это мой новый друг. Это что, рога? Ты прав, это рога.